Добрый день. Сегодня будем проводить испытание присадки РРС стандарт. Вот на таком автомобиле. Это BMW Копейка 120i. Машина дымила. Сейчас посмотрим, выключили свечки и посмотрим, что у нас в цилиндрах. Вот он у нас цилиндр. Сейчас попробуем сделать фокус на стенках. Так. Здесь какие-то явно либо потертости, либо отложения. Вот они видно на стенке цилиндра. Вот. Вот. Это все видно. Ну что? Зальем присадку. И через 400 километров, когда будет проводиться повторная процедура, сделаем еще раз видеообзор, что там у нас в первом цилиндре. Спасибо за внимание.